Это Leopold FC660, но необычный Leopold. Это Leopold на свечах Topre. Topre, 45 грамм, сайленты. И звук этих свечей вы можете послушать у меня в шортсе с тайпингом. Но если вы не слушали, то давайте чуть-чуть быстренько. В общем, это очень специфические механизмы. Сейчас попробую снять этот кейкап, чтобы просто вам... Ну, хрен я его еще сниму, конечно. Такие, это необычные свечи, это свечи-пимпочки, сисечки, можно их так назвать. Короче, в общем, давайте небольшую предысторию. Это по факту обычный Леопольд. Ну, необычный, кстати, необычный Леопольд, который сделан был в Японии. У него на задней крышке написано Made in Japan. То есть это японская клавиатура. В корпусе от Леопольда, да. Мини-USB разъем, да, Леопольд. С несмазанными свечами, несмазанными стабилизаторами, с обычным пластиковым кейсом, который подключается по мини-USB, который не имеет беспроводного подключения и который стоит 200 с лишним долларов на официальном сайте, стоил когда-то. Эту клаву я купил за 19 тысяч рублей. Короче, Leopold. Это тайваньская компания, которая выпускает клавиатуру еще с нулевых годов. Старая, действительно. И по факту, по большому счету, они не меняются на протяжении всего времени. То есть они какими были, такими и остались. Да? То есть, ну, по факту. Надежность – это первое, за что славятся вот эти клавиатуры. И отсутствие брака. Если они, даже нет, не то чтобы отсутствие брака. Короче, есть такая фишка у них. Если эта клавиатура окажется бракованной, вы ее вернете в Leopold, то они ее уничтожат и вам выдадут полностью новую. Они не ремонтируют свои клавиатуры. Эту штуку мне рассказал один мой бывший знакомый, который работал в клавиатурной индустрии, он меня прям сильно просветил на эту тему, поэтому вот этим и ценен Leopold. Он вечный, и даже есть большое количество историй на тему того, что заливаются печатные платы всякой водой, жижей, соком, грязью, непонятно чем, отмываются под краном, буквально разбирается клавиатура, отмывается, и она у вас работает вечно. Вот фишка этой штуки только в ее свечах. Topre. Topre это, давайте я вам сейчас как раз прочитаю, что такое Topre, потому что я сам не знаю, что такое Topre. Everything you wanted. Короче, все, что вы хотели узнать. Быстрые, дорогие и тихие, и комфортные. Topre свечи – это одни из самых лучших свечей для механических клавиатур. Они могут быть не такими популярными, как те же самые классические Cherry, но свечи Topre дают нам незабываемый звук тайпинга, от которого мы кайфуем. Такой же звук тайпинга где-то сложно было бы еще найти, как вот в свечах Topre. Я согласен с этим на 100%, реально. Вот эта штука, она действительно незабываемая. Она действительно очень приятная, она действительно прям такая необычная, и сложно эту клавиатуру сравнить с чем-то еще. Вот Leo на Topre это прям пушечка. Так, в общем, сейчас нам скажут все, что мы хотим знать про техническую составляющую. Короче, Topre свечи производятся в Японии. Это чисто японская история, японский производитель, который называется Topre. Это электростатические свечи. В общем, как бы вам это объяснить? В общем, что такое электростатические свечи? Я хрен его знает, на самом деле. Вот реально. Не могу ничего сказать, что значит электростатические свечи, если честно. И фишка, в общем, свечей Topre, что они не издают практически никакого звука. У них такой приятный, мягкий, легкий звук. Прям приятный, мягкий, легкий. И в то же самое время он беззвучный практически. То есть вот я сейчас... Ну, вы слышите, да? Что ничего не слышно. Практически. Даже если я буду нажимать сильно. Это у нас Topre. А вот у нас, кстати, Cherry Red. Ну, вы понимаете разницу. Это практически, если можно так выразиться, silent свечи, тактильные, с невероятно прикольным кейфилом, то есть на них просто приятно нажимать. Они звучат как что-то, ну хотя вы можете у меня тайпинги послушать звук, они звучат как что-то не из этого мира. В общем, классно они звучат. В общем, фишка в том, что это как бы не механические свечи, в то же самое время это механические свечи. Давайте вот мы сейчас перейдем как раз к плюсам и минусам, просто как под итогу.
И для кого эти свечи лучше всего? Потому что здесь огромный текст. Если кому-то интересно, я скину эту статью потом как раз в свой телеграм-канал, и вы ее почитаете, просто переведете на русский язык. Но плюсы. Это долговечность, в общем. Они живут около 50 миллионов нажатий, эти свечи. 50 миллионов нажатий – это, в принципе, история, которая доступна практически, наверное, всем свечам, поэтому здесь я не вижу никакого большого плюса. Топры свечи запоминаются именно вот своим кейфилом. Они запоминаются лучше всего именно своим кейфилом. Запомнились нам, точнее, лучше всего своим кейфилом. То есть мы на них нажимаем, и мы получаем ощущения, которые ни с чем не сравнить. Вот это факт. Я перетрогал, наверное, 50 плюс клавиатур в своей жизни, и действительно вот эти топры свечи имеют кейфил, который ты ни с чем не сможешь сравнить вообще. Он как будто не из этой вселенной, не из этого мира, он какой-то другой совсем. Это нужно просто трогать, чтобы это понять, потому что даже обзор, даже тайпинг, даже вот максимальное количество информации, которую я вам сейчас передам, не расскажет вам, точнее не передаст вам этого ощущения от печати на этой клавиатуре. Но вы можете прийти в тот же Geekboards, если вы живете в Москве, или когда приедете в Москву, можете туда прийти и просто вот это потыкать. И самое удивительное, кстати, что я сейчас хочу отметить, это сток. То есть здесь даже стабилизаторы, вот, например, в токовом Леопольде, обычном на черри свечах, стабилизаторы дребезжащие, мерзкие, отвратительные. Здесь очень хорошие стабы. Они, конечно, звучат не очень, понятное дело, что их можно доработать, и после этого они будут звучать намного лучше, но даже сейчас в стоке они окей. Скорость. The unique design and light construction. Так, короче, я не могу сказать, что вот на этой клавиатуре можно как-то безумно быстро печатать. На самом деле, мне даже яблочная клавиатура нравится больше. Все равно на ней я просто банально быстрее печатаю. Но я для себя отметил, что на Леопольде все равно получается почему-то быстро печатать. То есть это клавиатура, которая реально ложится в руку, и на ней действительно очень комфортно печатать. Не сказать, что вот эта вот штука, конечно, какая-то экстраординарная и выдающаяся, но вот почему-то она просто удобная. Но я думаю, что это, скорее всего, не заслуга именно свечей Топры, это заслуга, скорее всего, просто Леопольда. Но вот здесь нам пишут о том, что у них невероятная скорость, и из-за этого на них очень приятно печатать. Короче, плюсы такие все очень натянутые, скажем так. Это продолжительность жизни, которая есть у всех клавиатур. По факту, да, там у всех клавиатур, у всех свечей одинаковая, плюс-минус 50-100 миллионов нажатий. Вы все равно никак в своей жизни столько не сможете раз нажать на нее. Ощущение, скорость, четкость, звук, это все общие слова, которые на самом деле ничего общего не имеют с действительностью. То есть для того, чтобы понять, насколько действительно это хорошая клавиатура, ее надо просто потыкать. Но опять же, она не всем зайдет. Недостатки. Это редкость действительно, то есть вы не везде сможете найти эти свечи, вы их не поменяете, то есть для того, чтобы... Это не обычные свечи, которые просто можно достать, поставить обратно, там, черри, гатерон и все остальное. Нет, это вот как раз очень редкая история. Если, кстати, зайти на Авито и посмотреть цены даже на кейкапы для топры свечей, потому что у них, естественно, другой стем, это не черри стем, это такие сисечки, сосочки такие, которые выглядят все равно по-другому. И найти такой свич, конечно, это будет огромной проблемой. Я думаю, что вы его не найдете. Ну и цена. Да, цена вот очень высокая, потому что вот этот Лео новым будет стоить 26 тысяч рублей. Вот этот Лео новым будет стоить 26 тысяч рублей. А обычный Лео без топра свечей можно купить за 8 тысяч. Большая разница, да? Корпус, кейкапы у вас абсолютно одинаковые. То есть вы переплачиваете там, если мы берем 8 и 26, 18 тысяч рублей, вы переплачиваете просто за свечи. Стоят ли свечи от Топры 18 тысяч рублей? Вот это самый главный вопрос. Но мы даже берем вот такую среднюю цену, давайте до 15 это все сузим. Там условно это стоит 25, на Алео стоит обычный, на черных таких Cherry Black стоит 10. Стоит ли переплачивать 15 тысяч рублей за свечи Топры? Я не знаю, я не могу честно вам сказать об этом. Наверное, надо быть колоссально каким-то гигантским фанатом вот Топры клавиатур, чтобы переплатить 15 тысяч рублей за свечи, потому что за 15 тысяч рублей можно клаву собрать на самом деле, да? А у кого-то даже сборка вся стоит 15 тысяч рублей. Я бы не стал, наверное, переплачивать 15 тысяч рублей за свечи Топры. Вот я честно вам скажу. Я не могу сказать, что я прям безумно сильно кайфую от этой клавиатуры, я хочу ее себе оставить. Нет, я ее уже выставил на Авито. Но я лично кайфанул от нее. Но, опять же, мне печатать на той же Lofree Flow
которую я бесконечно долго хвалю в своих обзорах уже на протяжении огромного количества времени, мне на Low Free Flow печатать реально удобнее, чем на Леопольде, и он мне просто нравится. Меня триггерит безумно, что здесь этот USB мини разъем, и все эти кабели на столе, и подключить ее к Mac'у по беспроводу никак нельзя. Я люблю минимализм, я люблю, вот, когда у меня ничего нету лишнего на столе, сейчас у меня весь стол завален всякой фигней, и меня это реально раздражает. Так что вот эту клавиатуру я, ну, знаете, сказать, что я рекомендую ее купить, я не могу. Я совершенно точно рекомендую попробовать ее, потому что это необычное устройство, которых все меньше и меньше. Сейчас уже клепают всякое китайское говно повсеместно. И вот таких клавиатур, сделанных в Японии, действительно качественных, действительно долговечных, их практически не осталось. Больше матчасти по поводу свечей Topre. Но опять же, друзья, если мы откладываем в сторону матчасть, потому что матчасть, это все очень хорошо, но когда мы говорим о цифрах и вспоминаем, что ты переплачиваешь условно 15 просто за вот эти вот свечи, ну нахрена тебе эта матчасть нужна? Если ты 15 тысяч переплачиваешь за свечи, нахрена мне нужна эта матчасть? Я когда слышу 15 тысяч, даже я, за свечи, я думаю, да нахер это надо вообще? Зачем они нужны? Просто не нужны абсолютно. Так что я бы не сказал, что я советую ее покупать, опять же, советую ее попробовать. И очень важная история, ребят, это стоковая клавиатура, и для того, чтобы прям насладиться именно Topre свечами, вам нужно ее смазать. То есть вам надо ее разобрать, вам надо распаять, это не hot swap, свечи очень редкие, если где-то как-то вы накосячите, то все жопа полная, потому что вы, я думаю, что никогда в жизни не найдете, ну ладно, вы найдете, конечно, но это будет очень сложно, найти отдельно Topre переключатели. И вот здесь вот тоже вопрос, я бы не отдал ее бы какому-то авито-энтузиасту, никогда в жизни, я бы отдал ее в Geekboards. В Geekboards у меня попросили 8 тысяч рублей за смазку и пайку свечей. Шумоизоляция еще где-то 2000, смазка стабилизаторов 2000. В итоге эта клавиатура, которую я купил за 18 тысяч, выходит мне в 30 с лишним тысяч рублей. Короче, да, 32 тысячи рублей. Там плюс-минус по мелочи, это еще дорога, еще что-то. 33 тысячи рублей. Леопольд пластиковый, который, вы слышите, да? Он хрустит, который вот, ну, прогибается даже, да, как-то вот, ну, не сказать, что это... Мне надо было ее купить, надо было попробовать ее, потому что я все-таки обозреваю эту хрень, которую я уже устал просто обозревать, но мне надо. Закончим с Леопольдом, в общем, подытожили мы, да, что покупать ее, наверное, нет смысла, есть смысл ее попробовать. Тюнить ее тоже нет смысла, потому что это очень дорого, и вот эта клава, она уже будет стоить 33 тысячи рублей. Нахрена вам Леопольд за 33 тысячи рублей? Вообще нахрена вам клавиатура за 33 тысячи рублей, если можно купить хорошую клавиатуру уже за 50 тысяч рублей? Реально хорошую. И кайфануть от нее.